Так, устанавливать начали кухню. Вот так вот. Ремонтировали полностью ванну. Все, душ есть. Батарея есть, розетки есть, все. Ну там в комнате без изменений все. Унитаз поставили в коридоре для удобства. Здесь как бы ламинат положили, все вот так и так, красиво. Закрою окно, а то бывает дожди идут в Сочи. Так, ну и самое важное, санузел. Теперь у нас здесь будет гардеробка.